Всем привет! Mazda Трибути или Трибьют кому как нравится. Я даже не знаю, как вот она. Проблемка такая. Гремит мотор. Едет нормально. Не троит ничего. Но такое ощущение, что там... Что-то болтается так, что чек горит постоянно. Двести восемьдесят семь пробег. слышны чаканье клапанов еще какой-то такой штук полуметаллический такой обычно на наших машинах на девятках когда стаканы разбитые вот такой вот рок стоит но он заехал просто пока снять крышку да посмотреть что там зазоры посмотрите

по-моему, впуск 17.23, а выпуск 25.33. Что-то такое. Ну, где-то около этого. Зазоры, да, конечно, увеличены слегка. На впуске вот особенно. Ну, наверное, шум здесь не из-за клапанов. Из, не из-за зазоров клапанов. То есть зазоры они дают звонкий такой стучок. А здесь такой как грохот. Ну вот если стаканчик взять. Вот он. Ну не знаю. Ну прилично. Это я здесь так его. А если вот туда вытащить то наверное будет хорошо вот двигаться эти прижатые тут тут масло побольше но тоже видно вон оно масло гуляет Скорее всего, просто убитые. Машина прошла много. Регулировка тут стаканчиками. То есть, если все их поменять, то может быть шум потише будет. Но мне кажется, тут еще и поршневая уже износ у нее есть, и поэтому она тоже уже дизелит. Ну, конечно, попробовать-то надо. Ну, вот пока заехал перемерить все, а дальше будет решать, что делать. Ну, ладно. Всем привет. Удачи на дорогах.